Всех волнение, блаженный, хранящий Суд и творящий право во всякое время. Вспомни о мне, Господь. Слушайте слово из святого Писания, как оно написано у святого апостола Павла в послании к Египтям. Благодать вам и мир от Бога нашего и Господа Иисуса Христа. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, благословивший нас во Христе всяким духовным благословением и так как Он избрал нас в Нем прежде создания чтобы мы были святы и непорочны перед Ним любви, предопределив усыновить нас себе через Иисуса Христа по благоволению воли Своей, в похвалу славы благодати Своей, которую Он благодатствовал нас возлюбленным, в котором мы имеем искупление кровью Его, прощение грехов по богатству благодати. Какого избытки даровал нам во всякой премудрости и разумении, открыв нам тайну своей воли по своим благоволению, которую он прежде положил в нем, в устроении полноты времен, дабы все небесное и земное соединить под головой Христом. В нем мы и сделались наследниками, быв предназначены к тому по определению совершающего все по изволению воли своей, дабы послужить к похвале славы, которые ранее уповали на Христа. В нем и вы, услышав Слово истины, благовествование вашего спасения и уверовав в Него, запечатлены обетованием Святого Духа, который есть залог наследия вашего для искупления удела Его в похвалу славы. Посему и я, услышав о вашей вере во Христа и Иисуса и о любви ко всем святым, непрестанно благодарю за вас Бог, вспоминая о вас в молитвах моих. Чтение Евангелия от Иоанна. Я уже не в мире, но они а я к тебе иду, святых, соблюди их во имя Твое, тех, которые ты мне дал, чтобы они были едины, как и мы. Когда я был с ними в мире, я соблюдал их во имя Твое, тех, которые ты дал мне. Я сохранил, и никто из них не погиб, кроме сына погибели, да сбудется Писание. Ныне же к тебе иду, и сие говорю в мире, чтобы они имели в себе радость мою совершенную. Я передал им Слово Твое, и мир возненавидел их, потому что они не от мира, как и я нет, от... не от мира. Не молюсь, чтобы Ты взял их из мира, но чтобы сохранил их от зла. Они не от мира, как и я не от мира как ты послал меня в мир, так и я послал их в мир, и за них я посвящаю себя, чтобы они были освящены истиной. Не о них же только молю, но и о верующих меня по их, да будет все как ты хочешь во мне, и я в тебе, так и они, да будут в нас единицы мир, что ты послал меня и славу, которую ты дал мне, я дал им, да будет едина, как мы едина. Я в них, и ты во мне, да будут совершенно во едина и да познает мир, что ты послал меня и возлюбил их, как возлюбил меня. Аллилуйя.